Молодец. Ну нельзя. Зай, ну нельзя трогать. У вас что, 2 педагога на уроке? 3. Все, мы убегаем. Что такое? Мама не разрешает мусорку трогать. Да что ж это за беспредел-то такой? Ничего не разрешают доставать. Где вон котенка? Гав, посмотри. Вот. Очень миленько. Да что ж такое, скотчем-то заклеили, там слезы. Мамзе никак не открывается, мама скотчем заклеила, не дает даже.